Насилие зло, насилие в любом возрасте зло. Это страшно, это стыдно. Эти темы всегда все хотят замести под ковер. Я молчала 20 лет. Что дало тебе эту готовность говорить откровенно на эти темы? Я здесь, потому что мне это ценно. Потому что я хочу поддержать тех, кто столкнулся, хочется сказать грубое слово, с этим пиздецом. Привет-привет! Всем привет! Это «Колпак свистит» — подкаст о ментальном здоровье. Здесь я, Наташа Соболева. И я, Катя Анакой. Здесь мы говорим о том, что у нас под колпаком. О чем мы думаем, что мы чувствуем, о чем переживаем. И этот выпуск «Колпака» получился, пожалуй, самым откровенным. Но мы хотим предупредить вас, что здесь мы поднимаем очень сложные темы. В этом выпуске мы говорим о сексуализированном насилии над детьми. И если вы сейчас не готовы к такому контенту, пожалуйста, поберегите себя. Да, здесь мы говорим о разном, и иногда это очень сложные темы. Но это все еще про то, что у нас свистит и у вас свистит. Ставьте чайник, мы начинаем. Сегодня у нас сложная и важная тема, и мы поговорим, как насилие, с которым мы сталкиваемся в детстве, влияет на нашу взрослую жизнь. И я очень благодарна гостье, которая к нам пришла. Это важный для нас человек. Да, сегодня у нас в гостях психолог, член команды DocPsyFest, автор телеграм-канала «Ой, у меня канал» и великолепный, потрясающий человек с КПТСР Аня Фомичева. Аня, наша любовь. Привет, спасибо большое, что согласилась на такой выпуск. Девочки, привет! Я прямо так вздохнула сейчас достаточно тяжело, потому что действительно тема непростая, но я вам очень благодарна, что, во-первых, вы поднимаете эту тему, и очень благодарна, что вы меня пригласили. Я хочу сказать, с чего вообще началось все это. В 2024 году на DocPsyFest у нас было несколько выступлений спикеров, которые связаны были с насилием в детстве, и эти выступления всколыхнули наш командный чатик. Чтобы вы понимали, командный чатик у нас — это всего 7 человек. 7 человек в команде DocPsyFest. И оказалось, что большинство из нашей маленькой команды столкнулись с тем, что говорили наши спикеры в той или иной мере. И оказалось, что это очень страшно, очень распространенно, и с одного откровения начались другие откровения внутри нашего чатика. И сегодня мы хотим поговорить о том, как это влияет на детей, в чем специфика такого травматического опыта, который переживается детьми, потому что насилие зло, насилие в любом возрасте зло. Но кажется, что когда с этим злом сталкивается ребенок, это особенно травматично и несет очень страшные последствия. И, Аня, я благодарна, что ты согласилась говорить об этом. И представляю, как это непросто. И можно ли тебя спросить, как на тебя тогда повлияли эти выступления, и что дало тебе эту готовность говорить откровенно на эти темы? Мне кажется, я так достаточно осознанно в тот момент топила за то, чтобы эти темы, в принципе, были у нас на фесте. И, наверное, тогда еще вы об этом не знали, но я прям хотела этого. Начала я говорить о том, что со мной произошло в детстве лет 5 назад. Это был мой первый психолог. Но выступления на фестивале подтолкнули меня, во-первых, идти дальше, пойти в группу поддержки для женщин, которые столкнулись с насилием в детстве. И, конечно же, для меня эти выступления, группы поддержки, поддержка от вас стали такими исцеляющими, не побоюсь этого слова, моментами. То есть я поняла, насколько важно говорить об этом вслух. И я также понимаю людей, которые боятся об этом говорить. Я молчала 20 лет. Поэтому сейчас мне, наверное, важно продолжать об этом говорить. Я, на самом деле, долго решалась на ваше предложение, и меня так мотало из стороны в сторону, потому что одно дело говорить где-то у нас в небольшой команде своим подругам, близким, а другое дело сказать об этом на большую аудиторию. Это страшно, это стыдно, и я не знаю, что будет за этим. У меня уже чуть-чуть начинает дрожать голос, но я здесь, потому что мне это ценно, потому что я хочу поддержать тех, кто столкнулся с этой, хочется сказать грубое слово, с этими ужасными событиями в детском возрасте. Угу. С этим пиздецом.
Аня, мне так хочется тебя поддержать. Я думаю, что у меня самой сегодня не раз будет дрожать голос, и вообще какие-то будут сложные чувства. Это правда очень сложная тема, и я невероятно благодарна, что ты согласилась об этом говорить, потому что на меня на саму тоже очень сильно повлияли эти выступления на фесте. В частности, я очень благодарна и Амине Назаралиевой, и Жене из «Тебе поверят». Это правда очень важные темы, и я сама в момент, когда смотрела одно из выступлений на эту тему, услышала от Амины фразу, что эти темы всегда все хотят замести под ковер. Очень важно говорить об этом, перестать заметать под ковер. И для меня эта фраза стала очень освобождающей, потому что я и сама столкнулась с таким опытом. И я поняла, что в действительности, правда, об этом очень важно говорить. Об этом сложно говорить, об этом страшно говорить, но об этом невероятно важно говорить. И мне кажется, тут хочется фразу Жизель Пелико привести в пример, да, что стыд должен занять другую сторону. Да, Наташа, согласна. Еще для меня эти выступления, знаете, что открыли? Что кажется, что если условно насилие над тобой в детстве, это не было, например, насилие, как в моем случае, с проникающим сексом, то кажется, что, может, это и не до конца насилие, да, это было страшно, это было отвратительно, это вызывало огромный стыд, замороженность и влекло свои последствия. Но вот эти выступления, они все-таки окончательно дали мне как будто бы право насилие надо мной признать таким же, как если бы, да, мне это рассказывала подруга или клиентка. И у меня не было бы никакого сомнения в том, что это было насилие. Да, Катя, очень согласна. У меня примерно было такое же ощущение, потому что я все 20 чем-то условных лет, перед тем, как впервые об этом сказать, я думала, это просто какой-то опыт. Это просто какая-то игра была, я не знаю. И да, у меня тоже было насилие без проникновений, но сейчас я четко понимаю, благодаря выступлениям, информации, психотерапии, группе, что это самое настоящее насилие, которое повлияла на мою жизнь, которая влияет до сих пор сейчас на меня. И признаться в этом — это тоже особый, наверное, страх, что ого, оказывается, это со мной было. И это да, особую, наверное, внутреннюю такую смелость надо иметь, чтобы в этом признаться. Мне кажется, вы очень важные мысли озвучили, с которых началась вообще на самом деле моя рефлексия тоже об этом. Когда я написала пост как раз после выступления Амины, и я там рассказала историю, но как бы от третьего лица, то есть фактически я не сказала, что это случилось со мной, но для меня была важной мысль, что нет линейки насилия. Невозможно измерить степень влияние того или иного эпизода на человека, и невозможно измерить последствия. И вот мой опыт из детства, он тоже без проникновения, но насколько он влияет на меня и влияет до сих пор, это, конечно, сложно измерить какой-то линейкой. Поэтому я очень благодарна, что вы про это тоже говорите. Аня, Наташа, да, вы начали говорить про важную штуку, да, про то, как влияет опыт пережитого насилия. И вот хочется, да, поговорить про это влияние. Аня, у тебя есть диагностированный КПТСР. Наташа, у тебя, я так понимаю, да, есть под вопросом, но тоже комплексное посттравматическое стрессовое расстройство. Я не консультировалась по поводу КПТСР с психиатром, но до 30, может быть, да, до 30 с небольшим лет у меня были постоянные флешбеки, и было гораздо больше проявлений, и было гораздо больше недоверия. Постепенно вот сейчас, как мне кажется, я вижу меньше таких проявлений в себе, но какие-то вещи, да, может быть, какими-то историями поделюсь, которые могут триггерить, казалось бы, то, что уже затянулось и заросло. Можете немножко побольше, да, рассказать о том, как на вас это сейчас влияет? У меня, опять же таки, до первого моего разговора вслух об этом у меня были постоянные флешбеки. Но причем даже в этом случае я себе говорила, флешбеки же это когда что-то там страшно, стыдно, больно. Как будто бы флешбек — это то, что должно очень ярко на тебе отражаться. А у меня, даже сейчас я хотела сказать, по сути, ничего такого, на самом деле нифига себе. Я почти каждый день, не знаю, могла идти по улице, и у меня бац, картинка. То есть каждый день на протяжении 20 лет. Вот. И я просто к этому привыкла. То есть
Ты к этому просто привыкаешь как какая-то данность. И ходишь с этим, ты можешь проснуться с этим, у тебя возникнет эта мысль. А ты привыкаешь, но в какой-то момент я такая, когда начала изучать больше психологию, работать психологом, я поняла, что что-то тут не то. Как будто бы вроде я не впадаю в дереализацию, мне не становится жутко страшно. Это просто как будто бы воспоминания, но как будто бы это не совсем норма, что какое-то воспоминание из детства, какие-то, они на постоянной основе происходят. Что касается еще моментов, которые отражаются сейчас на моей жизни, о чем вообще КПЦР, это, естественно, эмоции, которые сложно в себе удерживать. Это слишком яркие эмоциональные реакции на что-то. То есть как будто бы происходит до сих пор борьба с травмой. Борьба с тем, кто нанес травму. Даже в каких-то ситуациях, которые супер безопасные сейчас могут быть, да, начиная от того, что мне не понравилось, что мне продали, как я всегда забавный пример привожу, что мне продают яйца на кассе, и они, оказывается, что стоят дороже, и я могу, ну сейчас уже, конечно же, меньше, но раньше я могла, ах, вы меня обманываете, и вот это внутреннее ощущение, что вы меня обманываете, вы надо мной надругались, условно, оно вызывает очень бурные реакции, я пытаюсь себя отстоять. И это в любой ситуации, которая на самом деле сейчас полностью безопасна. Я в полной безопасности сейчас нахожусь. И, естественно, все это сейчас еще и влияет на построение отношений, потому что априори не то, что каждый человек кажется небезопасным. Вообще, мир небезопасный априори. А ни одного партнера или потенциального партнера я не воспринимала как что-то, безусловно, принимающее, любящее. Да? Это постоянный контроль, потому что очень страшно снова столкнуться с тем, что тебя предадут. Потому что в моем детстве, я не буду сейчас, наверное, говорить о каких-то подробностях, но мне важно сказать, потому что именно этого как будто бы очень много, когда насилие происходит в каком-то кругу знакомом. И вот в моем случае насильник был знакомый мне человек. Да, то есть я его знала. Это не просто, что я каждый день шла по улице, и он там какой-то незнакомый встречал меня. Это был знакомый человек. А у многих это в семейном круге происходит, да. То есть это нарушается полностью вот эта базовая безопасность. И, конечно же, сейчас до сих пор мне сложно, несмотря на уже психотерапию, и группы, и такой глубокий самоанализ, понимание, как работает сейчас мой мозг. Он работает явно по-другому после травмы. Мне все равно сложно. Я все равно сталкиваюсь с тем, что мне как будто бы постоянно надо быть на стороже. Это даже чувствуется по телу. То есть оно прям очень часто находится в таком состоянии собранности. Всегда надо быть готовой к чему-то. И это очень мешает расслабиться, это очень мешает строить безопасные отношения, ну и вообще смотреть на будущее с каким-то позитивом, что ли, что что-то может со мной быть хорошее, а кто-то может меня полюбить. Аня описывает просто примерно всю мою жизнь по ощущениям. И это очень мешает, правда, жить, потому что это похоже на бесконечную борьбу. То есть никто с тобой не борется, но ты бесконечно борешься со всеми событиями, которые происходят вокруг тебя. И это касается не только незнакомых людей, это в большей степени, наоборот, касается близких каких-то людей. И это какие-то абсолютно совершенно бытовые ситуации. Вот в моем случае, когда мне муж, например, говорит какую-то штуку, просто какую-то обратную связь мне дает, и я начинаю защищаться тут же, просто автоматически, как будто он на меня нападает, хотя я понимаю, что это не так. Но мозг не может перестроиться, вот мозг выдает именно такую реакцию в моменте. И то, что Аня говорит про небезопасность, я тоже это ощущаю, и, наверное, сейчас понятно, что это какая-то большая рефлексия, работа там над собой в том числе, и понимание, что все-таки, какая-то появляется вера, да, в людей, в мир. Плюс еще важно понимать, что, наверное, у нас такой информационный пузырь, и наше окружение достаточно поддерживающее, в котором можно увидеть какую-то надежную привязанность, да, и вот эту любовь ощутить. Не всем так повезло, и это тоже важно понимать. А за счет этого все-таки чуть-чуть исцеляешься, за счет этих разговоров в том числе. Но вот я могу по себе сказать, что в моем случае это был дедушка моей подруги. Мне было 4 года, то есть я была совсем беззащитным ребенком. Но точно так же, как Аня, я помню, то есть вот у меня картинка это в голове, она никуда не исчезает. Она со мной все 30 лет больше. И это действительно тяжело, потому что эти картинки всплывают в любой рандомный момент на протяжении всей жизни.
И в какой-то момент ты еще начинаешь думать, что ты это придумала, что этого не было, это тебе приснилось такое. Это тоже очень сложно с этим жить, потому что в какой-то момент просто начинаешь сама себя газлайтить. И я могу по себе сказать, наверное, самое большое влияние, которое сейчас это событие оказывает на меня, это то, как я боюсь, прям всем телом физически боюсь за своих племянниц. У меня очень много племянниц, это все либо девчонки-подростки, либо маленькие девочки, вот младшей 6 лет. И я тотально, постоянно просто волнуюсь. То есть вот мы едем в метро, и на соседнем кресле сидит, просто вот рандомный человек-мужчина, и у меня в голове уже просто самые страшные картинки, что может произойти, вплоть до того, что там, я не знаю, я пересаживаю Алису поближе к себе и так далее. То есть и я понимаю, что на нее тоже распространяется вот это недоверие к миру, подозрительность какая-то, и это тоже ужасно и страшно, что на каком-то вот даже телесном, не знаю, на взглядах, на мимике, на жестах я ребенку показываю, что какая-то дичь происходит. Я, кстати, вот раньше об этом не думала, прямо сейчас в моменте задумалась о том, как это может на Алису влиять. И вообще в целом, да, что все эти истории, бесконечное подозрение. И я могу сказать точно, что в моей жизни не было ни разу, чтобы я как-то положительно относилась к дедушкам. Неважно, чей это дедушка. То есть вот если это мужчина, которому за, не знаю, условно 60-70 лет, все, я не доверяю этому человеку, я смотрю на него только через призму, что вот это ужасный человек, и он делает что-то очень плохое. И такие подозрения у меня распространяются не только на незнакомых людей, но и на знакомых. Я постоянно об этом думаю. Наверное, это такие самые большие последствия, с которыми приходится каждый день сражаться, каждый день с ними жить. Да, мне кажется, такое очень правильное слово «сражаться», потому что постоянная борьба. Наташа, мне хочется тебя мысленно обнять сейчас. Я знаю твою историю, но каждый раз, когда я слышу историю, даже если я слышу, не знаю, в 100-й раз, это постоянная какая-то боль, которая... И вот эта борьба за детей, которые есть сейчас в моем окружении, она прям такая ярая. Я всем своим подругам говорю: девчонки, пожалуйста, верьте своим детям. Я просто с комом в горле слушаю, несмотря на то, что я мама не дочки, а мальчика. Вот это ощущение, что, честно, для меня безопасные мужчины — это только рядом с моим сыном. Только те, которых я хорошо знаю, либо когда рядом есть я или муж. В остальном случае, мне кажется, очень небезопасно. И недавно меня очень выбила ситуация, когда я уже собираюсь работать. Я работаю, и у Вани, моего сына, не было садика в этот день. И его няню мы знаем уже 2 года, Ванину. То есть это практически всю его жизнь. Самый маленький возраст мы были без няни, а потом появилась наша Сусанна, и она действительно... моему сыну как бабушка. И она говорит: Катя, я возьму его погулять. Я говорю: да, без проблем, погода хорошая. Она говорит: вот в тот-то парк сходим. И дальше она говорит фразу: я, мой бойфренд, и все. И тут у меня все падает. Мне надо будет бежать уже на консультации, и я почему-то отмораживаюсь и говорю: ладно, ухожу работать, но сижу просто в каком-то замороженном состоянии. Обычно я легко могу сосредоточиться на клиенте, а тут я мониторю глазами телефон, присылают ли мне какие-то фотографии. Дальше моя няня присылает фотографию, где на плечах у такого атлетичного мужчины сидит на его плечах мой маленький сын. Это происходит в парке, это не где-то в каком-то закрытом месте, но меня ужасно накрывает. Я чувствую себя просто тварью, предателем по отношению к своему ребенку, что моему сыну нет еще и 2,5 лет, он даже не сможет рассказать, если ему будет некомфортно. И, к счастью, я смогла потом поговорить с няней, я сказала про свой опыт, сказала, что мне очень небезопасно, что я ничего не имею против твоей личной жизни, но хочется, чтобы с моим ребенком была только ты. Мне это не подходит, мне это очень небезопасно, и она меня поняла. Но
вот этот день и несколько дней потом я была просто в каком-то оглушении, чувствовала, не знаю, что я просто какой-то предатель по отношению к своему ребенку. Да, не хочется какую-то, с одной стороны, паранойю разводить, но с другой стороны, вот Аня сказала фразу «верьте своим детям», и я согласна. Но кажется, еще очень важно, чтобы дети вообще могли рассказать. Если честно, я думаю, что мне бы поверили, по крайней мере, мама мне бы поверила, если бы я рассказала. Но я не могла рассказать. И я была старше, чем девочки, мне было 11-12 лет. Это были какие-то повторяющиеся периодически ситуации, они повторялись дома, это был мой отчим. Стыд, страх навредить маме. Я точно думала, как же ей будет плохо и отвратительно, что ее муж такой мерзкий урод. И еще одна история — это про вот эту амбивалентность, потому что, с одной стороны, этот человек делает по отношению ко мне совершенно ужасные вещи, а с другой стороны, этот же человек, когда я болела, так получилось, что мы заболели гепатитом А инфекционной, то, что называется желтуха, и моя мама с братом были в больнице, а мой отчим сказал, все уже друг от друга заболели, это инфекционная болезнь, Катю я в инфекционную больницу не отдам. И он нашел мне медсестру, которая приходила ко мне домой, бабушка с дедушкой, которые меня очень любили, но они боялись от меня заразиться, и я просто как, заразная сидела в комнате. И отчим единственный, который не боялся и, в общем, ухаживал за мной. И в голове ребенка вот эти ситуации перемешиваются, потому что к тебе человек поворачивается то одним лицом, то другим, и в этом очень-очень сложно. И действительно, иногда хочется подумать, что, может быть, ты себе это придумала, или просто он был пьяный, себя не контролировал, он, наверное, ничего не помнит. И я тогда ребенком так и не рассказала маме. И очень хочется, чтобы дети могли прийти и рассказать, даже если их что-то испугало, чтобы можно было что-то предотвратить. Да, Катя, очень с тобой согласна. Как раз с подругой мы говорили и вообще задавались вопросом, а как сделать так, чтобы мой ребенок, она говорит, Ань, как? Я говорю, слушай, кажется, что самое главное — это создать вот эти доверительные, безопасные отношения с твоей дочкой, чтобы она не побоялась прийти и сказать, что мам, со мной что-то произошло. Но здесь хочется такую оговорочку, что даже если супер безопасные отношения, все равно может быть стыдно, все равно может быть страшно и непонятно, потому что, как Катя сказала, что человек может быть для тебя супер важным, безопасным, близким, и тут же он может творить с тобой какую-то дичь просто. Поэтому даже если у тебя супер доверительные отношения, у тебя возникает еще чувство стыда, что я что-то не то делаю. Или как в твоем случае, или в случае с моей подругой, она мне то же самое говорила, что, так маме же моей плохо станет, она же будет переживать, как я вообще могу ее предать в 10 лет. Я не знаю, я просто не могу уже не повысить голос. У меня такие же были ощущения, что если я расскажу, я предам маму. Но это то, что происходит в голове ребенка. И об этом тоже надо помнить, когда вы задаете вопросов. А чё ж ты не рассказал раньше? А чё ж ты вообще не пошел просить помощи или не пошла? И сразу не пошел. Я хочу тут еще вставочку небольшую сделать про мальчиков. Ты, Катя, сказала, что ты мама мальчика. И мальчики также часто с этим сталкиваются в своем детстве. Судя по статистике и по моей личной статистике, у меня тоже есть знакомые мужчины, которые сталкивались с сексуализированным насилием в детстве. И это их меньше по статистике, но они тоже есть, к сожалению. Да. И еще важно помнить, что ребенок абсолютно точно не понимает, что с ним происходит. И я могу по себе сказать, что я поняла, что происходит какая-то дичь. И я сказала об этом его жене, то есть бабушке, подруге моей. То есть я еще даже как-то сообразила об этом сказать, на что я, конечно же, услышала «не придумывай». Я сейчас понимаю, что это ее голос в голове, что я все придумала, что этого не было. И, конечно, после такого, как 4-летний ребенок может сообразить, что это что-то произошло такое, о чем нужно пойти и рассказать. И плюс ты попробовала рассказать, тебе сказали «не придумывай». Соответственно, следующий шаг я уже не предприняла. То есть это была моя единственная попытка рассказать об этом. Даш, мне очень жаль. Ты еще сказала 4 года. Это для меня всегда это страшно вообще, когда я слышу любую цифру про насилие, это страшно, безусловно. Но когда я слышу все-таки детский возраст 4 года, мне было 8 или 9, а Катя сказала 11. Это все цифры, когда мы совсем еще маленькие были. И мы вообще не должны были с этим сталкиваться. Да, важный аргумент людям, которые говорят, что
сама виновата, или что-то ты как-то спровоцировала, что-то ты как-то сделала. Вот мы сидим втроем, мы озвучиваем свой возраст. Каким образом ребенок в таком возрасте может спровоцировать? Мне кажется, это один из самых весомых аргументов, что ответственность точно никогда не на пострадавшей стороне. Один из моих флешбеков был связан с тем, что я стою после каких-то отвратительных, неприятных мне прикосновений перед зеркалом в маленькой ванной в нашей хрущевке, где мы тогда жили. И на мне футболка, которую, кажется, я не помню, кто-то либо из маминых друзей, либо тети привезли мне из Египта. И это дурацкая такая совершенно детская футболка, желтая, с пальмами. Я не выглядела в том возрасте как девушка, да, я была просто, такой нескладной девчонкой. Не носила лифчик, ничего, да, я стояла в этой футболке и думала, что я мерзкая и отвратительная, что раз вообще про меня такое можно подумать, может быть, эта футболка как-то не так на мне сидит, что можно подумать, что меня так можно трогать. Катя, я очень сочувствую тебе. Просто хочется нас всех обнять. Да, очень, хочется обнять. И еще, мне хотелось бы поговорить, что мы с этим делали. Да, Янь, я знаю, что ты проходила группу. Скажи, пожалуйста, как на тебя это повлияло, поддержало ли это тебя, стало ли в чем-то полегче? Если да, то как? Потому что, мне кажется, наши слушатели и слушательницы, которые сталкивались с таким опытом, тоже будут, искать помощи. И это будет полезно тоже обсудить. Можно я немножечко скажу по поводу того, о чем мы до этого вопроса говорили? Мне кажется, это тоже может быть важным. Мы сейчас говорили про то, когда мы с этим столкнулись, что мы могли себя считать, дефективными, у нас было много стыда и так далее. Но мы также, здесь немножечко самораскрытие такого слишком уязвимого, но мне кажется важным об этом сказать, что дети могут испытывать еще и возбуждение, и, может быть, это приятно. Они могут чувствовать себя взрослыми в этот момент. Но это не есть правильно в любом возрасте. Насилие как таковое и в детском возрасте. То есть если вдруг вы с этим столкнулись, и вы испытывали возбуждение и так далее, это не значит, что вы согласны были в своем детском возрасте на это. Да, это физиологические процессы, которые с нами могут происходить. Да, то есть мы не только ощущаем, что чё ж я такая плохая, мы можем ощутить еще что-то наравне с этим. И мне кажется, об этом тоже важно сказать. И это, Аня, это очень важно. Это очень важно, это очень частая история. Когда эти чувства такие амбивалентные, и тело может, отвечать каким-то возбуждением. Но это ни один взрослый не вправе этим пользоваться. Если возвращаться к группе, наверное, у меня знакомство со своей травмой, оно происходило так постепенно. Значит, я пришла к психологу лет 5 назад именно с этим вопросом. Я прям хотела, я решила, что эти воспоминания — это что-то какое-то странное. Мне надо с этим разобраться. Психологу я рассказала об этом спустя год после терапии. То есть говорить и сказать об этом даже специалисту было настолько страшно, стыдно, небезопасно, что прошел ровно год, когда я смогла об этом сказать. Потом я сказала подруге одной, второй, третьей. Одной из моих близких подруг, это тоже странная штука, что как будто бы мне всегда хотелось ей рассказать, но я не могла. Даже когда мы сидели в какой-то компании, выпивали вино, это не пропаганда алкоголя, если что, но то есть даже когда сознание было немножко рассеяно, у меня возникала мысль, что мне хочется, у меня есть потребность ей рассказать, но я даже в таком состоянии не могла. То есть насколько психика защищала. И после того, как на фестивале у нас было несколько выступлений на тему сексуализированного насилия в детстве, я случайно увидела, что «Тебе поверят». Это организация, которая непосредственно работает с людьми, которые пострадали от сексуализированного насилия в детстве. Они собирают группу поддержки. И почему-то я сказала себе, что пора как будто бы еще на ступенечку выше идти и дальше с этим работать и большему количеству людей об этом говорить. Прям у меня такое четкое понимание было. Я пришла в эту группу. Мне хочется так много о ней рассказать, потому что эта группа была и есть очень целительна. Опять же таки, не побоюсь этого громкого слова, потому что когда в одном пространстве собираются люди
с одинаковым опытом, это мега важно. Это не была терапевтическая группа, это была группа поддержки, где мы просто говорили о том, с чем мы столкнулись, как это влияет на нас. Вот, по сути, то, о чем мы сейчас с вами говорим, мы говорили каждую встречу. И я безумно благодарна всем девочкам, которые были и есть в этой группе. Мы до сих пор общаемся. Это такое еще одно такое безопасное женское сообщество. И, естественно, когда я рассказывала о себе, когда я слышала истории других, у меня как-то все больше укреплялась надежда, что мы можем с этим справиться. Да? То есть вот я чувствовала, что нас много, и вот даже вот эта общая какая-то сила, она мне помогала верить в себя, верить в них, в то, что нам хреново всем вообще-то по сути, но мы как-то можем взяться за руки и с этим начать справляться. И это для меня был очень важный шаг. Вообще впервые рассказать на аудиторию, там, по-моему, у нас всего было 9 человек, ну то есть на аудиторию 9 человек, это очень сложно рассказывать то, что с тобой происходило. И еще как будто бы более сложно слушать истории и просто быть в ахере, по-другому не могу сказать, каждую историю. Я рыдала каждую историю, и это очень страшно. Сколько людей сталкиваются с этим, это, у меня до сих пор не укладывается в голове. Вот. И сейчас, спустя... У нас, кстати, так интересно, я группу начала ровно год назад, 17 октября. Ого! Ничего себе! Да. Вот это символизм. Да. Я посмотрела сейчас на число и такая, ого! Да, и как будто это действительно какая-то моя следующая ступень в самоисцелении таком, говорить об этом дальше. И прошел год, и я могу сказать, что у меня меньше стало флешбэков. То есть я прям отлавливаю себя на том, что я не думаю об этом. То есть я не вспоминаю эти эпизоды, да, периодически куда-то я могу улететь, но этого стало точно меньше. Я стала проявлять больше, мне кажется, свою уязвимость. Это то, что страшно и небезопасно. И от этого получаю тоже какую-то обратную связь, такую поддерживающую, которая формирует как раз вот это безопасное отношение к миру. И это вот благодаря группе и тому, что после нее стало как-то формироваться. Поэтому, кажется, это очень важное пространство. И если у вас есть возможность, есть группы, которые бесплатные. Я ходила на бесплатную группу. Но это, правда, может помочь. Да, мы в инфобоксе прикрепим ссылку на «Тебе поверят». Они оказывают психологическую и юридическую помощь пострадавшим от сексуализированного насилия в детстве. И там можно найти бесплатную помощь. Тоже думаю, что нашим слушателям и слушательницам будет полезно. От себя могу сказать, что мне действительно очень помогает какая-то публичная рефлексия, да, вот тоже в тему нашего последнего выпуска про публичную уязвимость. Мне это действительно помогает говорить вслух и на большую аудиторию рассказывать о своем опыте. И это тоже постепенно происходит, да, постепенно происходило. И это очень тяжело, но при этом я невероятно благодарна людям, которые находят в себе силы рассказывать об этом опыте. И вот как раз тем самым передавать эту ответственность, снимать ее с себя и отдавать ее тем, кто совершил это насилие. И у меня очень много какой-то саморефлексии было и после выступлений девушек, и после подкаста «Дочь разбойника», который я послушала, да, и после которого смогла поделиться еще одной историей своей, историей насилия. И мне кажется важным вот как раз то, о чем Аня говорит, да, что это может быть постепенная рефлексия и постепенный путь, осознания этого опыта. То есть это не значит, что нужно завтра пойти и, начать говорить с подругой, или не значит, что надо завтра пойти, какой-то пост писать об этом, потому что у всех абсолютно разный уровень готовности говорить об этом. И вот как раз наличие каких-то таких групп, и вообще проектов, как «Тебе поверят», это важно, потому что это как раз то пространство, где вам точно поверят, где вы точно не столкнетесь с виктимблеймингом, непониманием или еще чем-то. Да? То есть это 100% то место, где вас могут поддержать. Угу.
Да, я очень согласна. И вообще здорово, когда есть какое-то окружение, которое помогает. Да, вот у нас, я вообще благодарна вам, своей любимой команде DocPsyFest, своим друзьям очень близким, психотерапевтам, которые у меня были. А я благодарна за эту безопасную обстановку, но хочется сказать, что не все, да, и как Наташа сказала, что не все в такой обстановке. И не надо сейчас действительно идти и рассказывать. Иногда даже в терапии мы можем, все, я осознала, я хочу там наказать, пойду расскажу там насильнику своему или людям, которые об этом не знали. Но тут, мне кажется, психологи немножко тормозят сразу же, да, что так, давай подумаем, как это может сейчас повлиять на жизнь, которая сейчас происходит в том контексте, в котором мы живем. Потому что это действительно может ретравматизировать и быть небезопасно. Но здорово, да, что действительно есть проекты, к которым можно прийти и там точно получить поддержку. Я еще думаю, да, что люди могут сталкиваться с тем, или со страхом, или с реальной ситуацией. Ведь когда человеку не поверили в том, что он открылся, да, в этой истории, особенно не поверили, например, те взрослые, которые когда-то не смогли защитить ребенка, то это такой, да, факт такого двойного предательства. Сначала ребенка не защитили от того, что с ним произошло, а теперь еще и не признали то, какой ущерб ему был нанесен. Мне очень жаль, да, и у меня есть такие клиентские истории, где люди рассказывали, например, мамам про насилие со стороны родственников, отчимов и так далее, и им не верили. Да, это, кажется, самый такой страшный страх. А мои родители вот об этом не знают, и я уверена в своих родителях, в их поддержке, но мне до сих пор страшно. А вдруг, да, есть тот самый минимальный процент, что они скажут, так это ерунда была, или вдруг это ты условно детские фантазии. То есть, да, несмотря на то, что мои родители меня любят, и они поддерживающие достаточно, и, скорее всего, они бы мне поверили, мне до сих пор страшно об этом им как-то рассказать. Кажется важным озвучить это вот как раз про понимание этого опыта. Есть еще такой момент, что человек просто может не осознавать, да, или не помнить, условно блокировать, да, этот опыт. И это тоже в том числе, вот мой личный был ответ всем комментаторам, которые говорят там, что ты там раньше не говорила, и да, вот все эти обвинения про то, что столько лет молчала. Вот это был мой личный ответ, что иногда мы можем не осознавать до конца этот опыт, а иногда мы можем даже не знать, что вообще-то это было насилием, и что вообще это то, что случилось с нами, это ужасно. И вот там второй эпизод, который со мной случился, я осознала только вот в прошлом году. То есть это даже не в прошлом, в этом году. Это тоже оказывает большое влияние, потому что когда ты вдруг в моменте что-то перещелкивает, и ты понимаешь, что это с тобой произошло, лично у меня было это ощущение, а как вообще, а почему я этого не поняла? Как? И вот отсюда появляются мысли, вот эти как раз такой газлайтинг в свою сторону. Так может, это вот просто тебе кажется, ты придумала и так далее. И потом, когда, вот в моем случае, когда я вышла с этим в публичное пространство, конечно же, нашлись люди, которые сказали, что это была большая, чистая, светлая любовь, ты просто не поняла. Это еще и про то, что мы можем до конца не понимать, что происходило. Да, но, Наташа, у тебя в первом случае ты была просто настолько малышка. Мне даже страшно представить. Ты чуть старше моего ребенка сейчас. А во втором случае, я не знаю, насколько ты хочешь, да, о нем говорить. Здесь, мне кажется, он тоже уместен и тоже внес, да, свой вклад в твое состояние. Это действительно такая спутывающая история, да, и я думаю, что в ситуации груминга... Груминг – это процесс долговременного установления взрослым доверительных близких отношений с ребенком или подростком с целью последующей сексуальной эксплуатации, вовлечения в незаконную деятельность или иного злоупотребления доверием. Пострадавшему человеку есть какая-то часть в нем, которая сама становится адвокатом, что это была любовь, потому что очень потребность-то была именно в любви, да, потребность была не в насилии, не в использовании, потребность это была, и этого так хотелось, что очень естественно, что человек может защищать это как историю любви. Для меня здесь, да, очень показательна книжка «Моя темная Ванесса», где описана, да, история груминга уже в более взрослом возрасте. И там описаны вот эти стадии, как человек до последнего, героиня Ванесса, называла это любовью.
Хотя, конечно же, да, она столкнулась, история там, но отчасти, Наташ, да, в других декорациях, но похоже на то, что ты пережила. Ну, и вот, наверное, тут важно, давайте я, наверное, все-таки озвучу для слушателей, что я столкнулась с грумингом, когда мне было 16 лет, и в целом этот груминг закончился еще и насилием. И вот к слову о том, почему мне кажется важным говорить, что не существует линейки насилия какого-то, да, потому что я могу по себе сказать, что ситуация, которая случилась со мной в детстве, на меня повлияла гораздо сильнее, чем вот это прямое насилие, так скажем. Вот до этого года я даже не понимала этого. Пока мы не начали с Аней разговаривать, пока я не начала как-то вслух озвучивать какие-то вещи, которые со мной происходят. Какие-то вещи, которые со мной происходили, например, то, что мы говорим про там, флешбеки, про появление какой-то картинки перед глазами. Я в целом просто, думала, что у всех людей так. Что все люди, в принципе, вот так живут, у них у всех такое есть. А потом Аня подарила мне книгу, мне хочется тоже ее очень порекомендовать. Книга называется «Травма», что она делает с нами, что мы можем сделать с ней. И когда я ее читала и осознавала, что это действительно то, что со мной произошло, то есть только в этот момент я поняла, что, оказывается, это не у всех так. И для меня это было очень большим открытием, потому что это как раз вот момент, когда кажется, что тот эпизод в детстве как будто бы на меня не очень сильно повлиял. А в один момент после прочтения этой книги я поняла, что это вообще-то огромное влияние на меня оказало. Вот. И то, что, Катя, ты говоришь про историю с грумингом и вот это про какую-то любовь и веру, что это там светлая, чистая любовь, я могу сказать, что эмоционально оно действительно было так. То есть эмоционально я всеми правдами и неправдами защищала эти светлые, добрые чувства и так далее. Но на телесном каком-то вот уровне я понимала, что происходит. Сейчас я просто понимаю, что я ощущала все то же самое, что тогда в 4 года. Все эти ощущения, они мне были очень знакомы. Но просто я не могла это переосмыслить и не могла это соединить в какую-то одну историю. Про то, какими разными могут быть эти истории, даже вот на примере одного человека. Но как похожие ощущения между собой. А еще мне кажется очень ценно, да, что, да, мы здесь говорим про личные истории, это не какая-то большая статистика, но вот разговаривают 3 женщины, и вот эти ощущения спутанности, замороженности, растерянности, непонимания, что происходит, это настолько часто, гораздо чаще, чем реакции, когда можно просто сказать там: убери отсюда руки, да, которых все ждут, да, в таких ситуациях. Общественное мнение часто ждет. Да, очень согласна. И тут Наташа говорила, я сейчас тоже подумала, что, с одной стороны, у меня это ощущалось, что да, как будто бы нормально все, было, до того, как я не стала об этом говорить и думать много. Но был этот опыт. Все, у меня все в порядке, жизнь как-то налаживается. Но, с другой стороны, постоянное ощущение, что я какая-то иная. Как бы это странно сейчас не звучало, что я какая-то другая, что почему-то все люди нормально реагируют, а я ненормально. Ненормально, я имею в виду, слишком эмоционально, например. И одна из часто встречающихся фраз, которые я к себе слышу до сих пор: а что ты так остро реагируешь? И в какой-то момент я начала: почему вот я так? То есть, с одной стороны, ничего такого вроде в голове, ничего такого вроде не было, а с другой стороны, вот это постоянное ощущение, что я какой-то другой, отличающийся от всего там окружения, общества, людей, с которыми я знакомлюсь. И это ощущение, оно действительно очень похоже у людей, которые столкнулись с насилием. У нас даже с девочками группа, чатик называется «Белые вороны». Мы поняли, что для нас это классная метафора, что мы примерно так себя и ощущаем. Сейчас, может, кто-то в меньшей степени, да. Но в целом вот это ощущение, что со мной что-то не так, да, это и про дефективность, и про то, что с моей личностью все что-то переломано где-то внутри, оно вот на протяжении всего этого времени присутствует. Собрались белые вороны, да, и получилась стая белых птиц. У меня слезы в глазах стоят от того, как этого дерьма много. Мне еще кажется важным поговорить, знаете, о чем? Что вот мы говорим про то, что становится легче, про исцеление. Мне кажется важно, да,
понимать, что этот опыт все равно какая-то часть нас, да, и он может в какой-то момент активироваться, да, вот этим недоверием, ужасом, переживанием собственной поломанности. Если мы ожидаем от себя, что все это пройдет бесследно, то потом как будто бы стыд уже вызывает ощущение, что эта история на меня до сих пор влияет. И раньше я прямо ожидала, что я же ходила на терапию. Какого чёрта? Может быть, я как-то не так старалась в этой психотерапии, что в какие-то моменты я чувствую вот этот просто ужас, да, даже не страх, что я чувствую этот ужас, что я снова замораживаюсь в каких-то историях, снова какие-то триггеры пугают меня, хотя вот как Аня сказала, да, эта реакция несоразмерна. Мне кажется, важно, да, тут тоже снять с себя стыд и ожидание, что вот этот опыт мы просто сотрем ластиком. Да, Катя, очень-очень согласна. Спасибо, что подсветила. Это, мне кажется, мега важно понять, что это будет с нами всегда. И вот на группе нам говорили, мне очень понравилась эта метафора, что вот травма, вот это сексуализированное насилие в детстве, которое с нами случилось, это та рана, которая кровит. Пока мы с этим ходим, она кровит, и это очень больно. Но когда мы начинаем об этом говорить, помогать себе с помощью терапии, группы, поддержки других людей, мы можем сделать так, чтобы эта рана просто затянулась. А она затянется, она не будет кровить, возможно. Но, например, на дождик условный, да, триггер какой-нибудь, она может заныть. То есть мы снова можем вернуться туда так или иначе. То есть, возможно, мы можем дойти до такой стадии, условно, не каждый, опять же таки, да, у всех у нас разный мозг, да, разный степень травмы и так далее, восприятие. Но мы можем как-то немножко пробовать затянуть эту рану. Но она точно будет иногда болеть в разных каких-то ситуациях. И вот сейчас я точно понимаю, что я сталкиваюсь с этими эмоциональными реакциями. Буквально вчера сталкивалась, потому что подумала, что меня банк хочет обмануть, в которого я взяла ипотеку. И я настолько, ругалась и боролась с ними, что через час я поняла: Ань, ты просто могла подождать час, и все будет в порядке. И я поняла, что это снова влияние, что меня кто-то хочет обмануть, как будто бы. И я поняла, окей, значит, я снова попала в эту свою историю. Но как будто бы сейчас, возможно, я просто быстрее это осознаю и не втягиваюсь. То есть, да, если я сейчас час боролась, то когда-то это могло на несколько дней, например, растянуться. Вот такая бытовая какая-то ситуация. Но опять же таки у всех по-разному. Тут я могу пока что говорить только о своем опыте. Так хочется заметить твои слова «просто могла». Вот вообще ни хрена не просто. Это настолько сложно. И вот я слышу, вы обе уже это слово произнесли, сломленное, поломанное. И вот это ощущение, оно правда очень сильно давит, когда ты смотришь на людей вокруг, и тебе кажется, что все нормальные, а с тобой что-то не так. Ты какая-то поломанная. И еще и в этом очень много всего. И я, например, столкнулась с тем, что когда-то мои подруги, так возьмем их в кавычках, да, очень часто мне напоминали о том, что я какая-то не такая. Вот, и тогда, конечно, мне там было 20 лет, и я вообще не понимала, что со мной происходит, и почему я так реагирую, почему я там, не знаю, плаксивая, как они меня называли, почему я так переживаю, так остро реагирую на что-то. Но вот это вот постоянное ощущение, что меня окружают какие-то нормальные люди, у которых все в порядке. С психикой, не знаю, с эмоциями, с нервами и так далее, а со мной что-то не так, что вот, как Аня говорит про банк, да, какая-то история происходит, и вот ты уже сражаешься с этой шашкой наголо и пытаешься там что-то победить, но это не только, конечно же, про бытовые истории, но вот мне, Катя, я тебе очень благодарна, что ты сказала вообще озвучила это вслух, да, про то, что это все равно действительно невозможно вот это проработать, да, это все равно остается навсегда, потому что я вот сейчас думаю, когда я там как раз выкладывала, например, пост про груминг, свою историю рассказывала, в целом я понимала, что это вызовет какой-то отклик и может выйти за рамки моего блога. И я сама себя подготовила к тому, что кто-то напишет мне, что там я сама виновата или еще что-то. Вот, и я такая, это окей, Наташ, люди вот так поступают. Это не окей, что они так поступают, но это может произойти. И вроде мне казалось, что я к этому готова, я прям сама с собой это проговорила, но когда появился этот первый комментарий, меня, конечно, вынесло с него, и даже не столько, что он был обращен в мой адрес, сколько я начала думать о том, что люди, которые прочитают этот пост,
которые столкнулись тоже с опытом насилия, и они увидят этот комментарий, и что они почувствуют от этого комментария. И в итоге я решила, у меня была первая идея отвечать как-то, объяснять этим людям, а потом я просто решила блокировать эти комментарии, удалять и даже не пытаться с этими людьми как-то взаимодействовать, коммуницировать. Про то, что даже во вселенной, в которой мне казалось, что я абсолютно готова об этом рассказать и готова к любой реакции, даже в этом было все равно сложно. И мне хочется тут обратиться к слушателям, не знаю, вообще мы где-нибудь в интро это тоже добавим, что если вам захочется на любом этапе прослушивания этого выпуска написать какую-нибудь хрень, я призываю ко всему человеческому, что есть у вас внутри, не писать. Просто пройти мимо и ничего не писать. Можете заблокировать наш подкаст, можете заблокировать наш канал, все что угодно, но постарайтесь обратиться ко всему человеческому, что у вас есть, и остановить это действие. Да, мне кажется, тут, Наташ, нельзя быть готовой. Это в любом случае жестоко. И мое главное беспокойство было, что мы позовем Аню, и будет какая-то реакция, которая может ее еще больше ранить, поэтому ничего, кроме поддерживающих слов, я не хочу видеть под этим выпуском. Да, это правда, мне кажется, может помочь не только нам троим, да. Для нас это тоже, безусловно, важно, но и для тех, кто будет слушать этот выпуск и, возможно, никогда вслух еще не произнеся, не признавая то, что с ними случилось. Мне кажется, это очень важно. Я хочу немного, надежды добавить про то, что мы говорим, что травма остается, но тем не менее мы учимся строить надежные отношения. И это так интересно про эту дефективность и поломанность, когда у меня начинались отношения с моим мужем. Я думала, обалдеть, этот парень из нормальной семьи, где никто никого не бил, не насиловал, и они даже не развелись. Он что действительно может меня полюбить? В этом мире обычных нормальных семей такое, туда принимают таких отщепенцев. И потом долгое время у меня такое было не только с Андреем, это было вообще долгое время. Я, например, очень, не знаю, это телесная какая-то реакция, неуправляемая была. Я могла закричать или даже заплакать, если кто-то резко подходил, не сообщая о себе дома. Это что-то неконтролируемое совершенно. И ты в такие моменты, особенно с малознакомыми людьми, действительно чувствуешь себя неадекватной. Ты себя чувствуешь какой-то ненормальный. И Андрей прям много лет, он учился говорить: Катя, это я, твой муж, ты со мной живешь. Не кричи, я сейчас, иду. И как будто бы, учил меня этому, что рядом с другим человеком может быть безопасно. Такая очень теплая история, мне кажется, да. И спасибо Андрею. Действительно, очень важно человеку, который строит отношения с тем, у кого есть такой опыт. Тут действительно очень важно помогать и понимать все, что происходит во внутреннем мире у нас. Правда, очень важно. У меня телесные реакции до сих пор тоже остались, в том плане, что если кто-то рядом со мной просто как-то руку начинает, не на меня закидывать, просто объясняет, жестикулирует, и у меня какая-то телесная реакция, это как поддергивание происходит внутреннее. Ее может даже никто не видеть, как-то внутреннее поддергивание, оно до сих пор происходит. Я слушала Катину историю про Андрея, и мне очень хочется поблагодарить даже свою подругу Оксану, потому что я сейчас буду рыдать. Думала, буду рыдать из-за истории, а в итоге рыдаю от счастья, что у меня такая подруга есть. Мне просто хочется сказать, что это не всегда... что мы можем встретить эту поддержку, любовь и какую-то заботу и опыт не обязательно в романтических отношениях, потому что у меня это случилось в дружбе. И это ощущение, что я какая-то поломанная, что со мной что-то не так. И в том числе, что у меня были как раз в тот период подруги, которые мне частенько напоминали, что со мной что-то не так. Как будто в противовес им в моей жизни появилась Оксана, как раз в тот период. Человек, который принимал меня во всех моих проявлениях, все время поддерживала, говорила со мной. Ни разу я не слышала от нее, что со мной что-то не так. И эти отношения дали мне ту самую надежную привязанность. И именно в этих отношениях я научилась тому, о чем Аня тоже говорила, что есть люди, которые, правда, могут нас любить.
Есть люди, которые могут дать нам это тепло, заботу, принятие, которые не сомневаются в нашей адекватности какой-то. И у меня вот это случилось с Оксаной, и я ей за это очень благодарна, потому что вот в последние годы я осознаю, насколько сильно повлияла вот эта вот надежная привязанность с ней в дружбе, потому что, это правда, я через нее в том числе исцелялась и исцеляла эту травму, при том, что даже сама не осознавала до конца, что эта травма есть, что действительно как-то эти события на меня оказали влияние. Но мне повезло в жизни иметь такого человека. Оксана, я тебя очень люблю. Наташа, да, я сижу сейчас, со слезами и подумала о том, что Андрея в моей жизни не было бы, если бы не мой учитель доверия, моя лучшая подруга. Тоже сейчас буду плакать, что как я по ней скучаю, как мне ее не хватает в моей Аргентине. И действительно, да, люди, которые... Она была для меня такой открытой, настолько как-то убедила меня в том, что я, правда, могу быть важной, нужной, что я как будто с ней растаяла и действительно, научилась доверять. Поэтому... Да, тоже признаюсь в любви к своей лучшей подруге. Блин, у меня тоже, я вас слушаю, у меня такие внутренние мурашки, очень такие теплые, потому что я вчера думала, что мне точно надо об этом сказать, что тема дружбы, она для меня тоже является такой исцеляющей, действительно. Мне тоже повезло с окружением, с друзьями, с вами, со своей командой, к которой можно вообще прийти с чем угодно и точно получить поддержку. И как говорила говорит одна из моих подруг: Аня, я могу не понимать, что с тобой происходит. Я, честно говоря, не понимаю, что с тобой происходит. Как ты чувствуешь себя? Чем я могу тебе помочь? И я такая: чё ты вообще откуда? Вообще? В смысле? Что ты такое? Что ты такое эмпатичный человек? В смысле ты не понимаешь? Хочешь что-то тут остаться со мной? Но это правда очень важно. У меня бегут мурашки, я хочу обнять действительно всех своих близких. И это какое-то, это не везение, наверное, это от нас тоже отчасти где-то зависит, но это правда важно. Спасибо, что вы поделились и признались тоже своим подругам. Всем привет передаем. Моя подруга мне потом говорила, что мне даже обидно и ревниво видеть, как легко ты впускаешь потом, сейчас людей в свою жизнь, и как трудно мне было получить твое доверие. А я даже не знаю, говорила я ей когда-нибудь про это, но я их впускаю в жизнь, потому что она научила меня доверию. Да. Это, кстати, очень для меня лично уязвимо говорить близким. Это же тоже вообще... Я сейчас вам скажу, что я вас люблю, и что вы меня тут оберегаете. Я впервые вообще... не впервые, но почувствовала, что такое безопасность, и уязвимо об этом сказать. И я прямо сейчас тоже учусь говорить словами через рот, что вы вообще какая-то моя безопасная гавань. В общем, да, девочки, спасибо за то, что пригласили на этот разговор. И для меня он действительно очень важный, что сейчас еще больше людей об этом узнают. Опять же таки, не для того, чтобы кто-то кого-то наказал, а для того, чтобы каждый, кто еще об этом не говорил вслух, поймет, что он не один. И для меня это было супер важно и супер ценно. И если вдруг у вас есть история, которую вы не можете, например, написать в комментариях или никому еще не говорили, лично мои сообщения личные открыты для этого. И если вам важно, вы можете написать мне. И иногда и одно сообщение кому-то, кто вас точно поймет, может быть тоже таким исцеляющим отчасти. Согласна. Мои сообщения тоже открыты. И я понимаю, насколько это может быть важно просто написать тому, кто точно поймет. Спасибо, что разделили с нами этот опыт. Спасибо, что послушали этот достаточно непростой разговор. Пишите слова поддержки. Если захочется, можете поделиться своими чувствами, ощущениями. В описании оставили ссылки на «Тебе поверят». Обращайтесь, поддерживайте их. Также подписывайтесь на Аню, на ее телеграм-канал. Он, кстати, очень классный. Слушайте другие наши выпуски, оставляйте нам обратную связь. И помните, что мы здесь, чтобы напомнить себе и вам, что никто не один.